Ладно, Черный Адам. Мое имя Аманда Уоллер. Поздравляю, ты привлек мое внимание. Предупреждаю в первый и последний раз. Не хочешь сидеть в моей тюрьме, как хочешь. Теперь Кандак твоя тюрьма. Один шаг за его границы, и ты очень сильно пожалеешь. Никто на Земле не может остановить меня. Я могу попросить об этом кое-кого с другой планеты. Вперед! Как скажешь. Давно никто не заставлял мир так понервничать. Черный Адам.